Камень. Чтобы понятно было. Не спи. Послушай, поднимайся. Нам в камень веренности речь. Чего кричишь ты? Убирайся, я только-только лег прилечь. Приказ мы получили строгий. Не спать и камень охранять. Вдруг кто-нибудь попробует из гроба тело то забрать. Послушай, камень так огромен, он весит сотни килограмм. Неужто кто-нибудь способен сдвинуть его в сторону сам? За камень, за тело жизнью отвечаем. Его должны мы охранять. Не зря нам сотник обещает за дело звание поднять. Что сделал тот мужчина скромный, который во гробу лежит? И камень у двери огромный, и караул всю ночь стоит. Он сыном Бога назывался. Сказал, умру, но оживу. На третий день он обещался воскреснуть в собственном гробу. Но третий день уж начался. Смотри, заря уж занялась. Напрасно, видно, обольщался. И зря так напугалась власть. Ничего себе. Ангел Божий, я посланник, принес я вам благую весть. Иисус, Сын Божий, и избранник, из гроба в небеса воскрес. Бегите прочь, всем расскажите, что гроб пустой вам охранять. Иисус, Сын Божий, Искупитель, воскрес, чтоб людям вечность дать. Я Мария Магдалина, жила я во грехе, но вот явилось свыше спасение ко мне. Иисус Господь явился, встал на моем пути, сказал, тебе прощаются все твои грехи. Сказал, что мне прощаются все мои грехи. Пошла я за Иисусом, в нем видела любовь, но на кресте Голгофы он пролил свою кровь. Я вновь осиротела, и вдруг к гробу я, его святое тело хочу помазать я. Елеем его тело хочу помазать я. Что такое, не пойму. Камень отворенный. Внутрь пещеры я войду. Иисус там погребенный. Нет Иисуса в той пещере. Кто-то вынес тело. Даже с мертвым не проститься. Вот какое дело. Что за слезы? Что за горе? Радуйся, Мария. Иисус воскрес вскоре. Встреча состоится. Беги людям, скажи эту весть благую, гроб открытый покажи, пусть они ликуют. Сбылось все, что говорил ученикам Спаситель. Своей кровью заплати за нас Искупитель. И на третий день воскрес, как обещал он. Слава Богу до небес! Слава! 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 Слава, слава. Слава Иисусу Христу! Воскресшему сегодня! Христос воскрес!